О самых заметных событиях понедельника, 17 апреля, вы узнаете из материалов наших корреспондентов. В студии Сергей Михедов. Здравствуйте. Коротко о темах. Полностью закрыли проезд по ледовой переправе Хатас-Павловск для всех видов транспорта. В период распутицы курсируют суда на воздушных подушках. Сколько стоит проезд в этом году? Ветераны органов внутренних дел и внутренних войск МВД России отмечают годовщину образования Совета ветеранов. Виновников торжества отметили наградами. Дорожные службы усилили меры по откачке талых вод с улиц Якутска. Работа ведется в усиленном режиме в 2 смены. Для бабушек и дедушек, женщин и мужчин, нуждающихся в помощи, расскажем об условиях в доме-интернате для престарелых и инвалидов в поселке Ленинский Алданского района. Калейдоскоп профессий – так назвали игру КВН, посвященную сути разных специальностей в Алданском политехникуме. Картинки в необычном калейдоскопе складывали школьники и студенты. Сегодня закрыли проезд по ледовой переправе Хатас-Павловск для всех видов транспорта. В межсезонье по линии будут курсировать суда на воздушных подушках из Якутска, с территорий ДАМ 202 и 203 микрорайонов, из Нижнего Бестяха, с пункта ожидания железных дорог Якутии. На маршруте Якутск-Нижний Бестях будут работать 30 судов. Также суда курсируют по маршруту Кангалас-Сотинцы. Как уточнили в Минтрансе региона, в период интенсивного ледохода пассажирские перевозки будут вести с пересадкой на аэроботы. В этот период стоимость перевозки повысится с 1500 до 3000 рублей. При ухудшении обстановки на реке привлекут вертолеты компании «Полярные авиалинии». Между тем, штраф до 1 миллиона рублей грозит за несанкционированный выезд на лед. В регионе с потеплением поэтапно закрываются ледовые переправы. Как сообщает Минтранс, будут проводить рейды и патрулирование. Водителей за несанкционированный выезд на лед оштрафуют. Так, для граждан размер штрафа составит от 3 до 5 тысяч рублей. Для должностных лиц от 20 до 50 тысяч, а для юридических лиц от 100 тысяч до 1 миллиона рублей. Народный фронт продолжает масштабный проект «Все для победы». Жители республики помогают своим землякам, которые участвуют в специальной военной операции. Средства на покупку необходимых вещей для бойцов собирают на сайте проекта. Поддержать их может каждый. На сайте имеется необходимая информация о том, какие и где принимаются вещи, каким образом можно перечислить деньги. Тут же можно проследить, как идет доставка гуманитарных грузов. Руководитель Народного фронта в Якутии Валерий Лютый поблагодарил всех, кто подключился к данному проекту и внес свою лепту. Мы сейчас на последний телемарафон, проведенные средства, закупили 2 автомашины повышенной проходимости. Они уже погружены на платформы ЖД в городе Беркакит. Нам помогали казаки, боевое братство. Ну и, конечно же, вся республика помогает. Мы знаем такие фонды у нас, когда у нас Якутия, мы с тобой, и другие общественные организации, Общественная палата. Всем вам большое-большое спасибо. Спасибо диаспорам, армянской диаспоре, татарской диаспоре, всем, кто помогает. Кроме того, в Якутске работает единый центр отбора граждан на военную службу по контракту. В течение 1 дня кандидаты проходят все отборочные мероприятия. О работе центра, а также какие требования и гарантии положены контрактникам, рассказал инструктор пункта отбора Артем Бикмаев. В городе Якутске открыт единый центр отбора граждан на военную службу по контракту по адресу Сергеляцкое шоссе 11 километр на базе санатория Абырал. Перечень документов, необходимых для предоставления, это или оригинал, или копии военного билета, паспорт, ИНН, СНИЛС, банковские реквизиты. Гарантии, предоставляемые военнослужащим по контракту, участвующих в зоне СВО, это у нас выплата идет денежное довольствие. Также меры поддержки семей участников специальной военной операции согласно указа главы Республики Якутия. Ветераны органов внутренних дел и внутренних войск МВД России отмечают праздник. Сегодня 32-я годовщина со дня образования Совета ветеранов в стране. На торжественном мероприятии министр внутренних дел Владимир Прокопенко поздравил ветеранов и вручил награды. На данный момент в Якутии в Совете состоят свыше 6 тысяч человек. Основная цель организации – патриотическое воспитание молодежи, работа с новыми сотрудниками, а также проведение различных мероприятий. Напомним, что пенсионерами органов внутренних дел считаются сотрудники, отслужившие 20 лет.
В рамках Дня ветеранов мы в эти дни проводили ряд мероприятий. 14 апреля мы провели шахматный турнир между сотрудниками и ветеранами. 16 в субботу мы провели турнир по стрельбе из пневматического оружия. 21 апреля мы планируем лыжный забег на 105 километров в честь 105-летия образования якутской милиции, 100-летия образования «Динамо». В отделе МВД по Мирнинскому району также состоялась торжественная встреча с ветеранами, которые посвятили свою жизнь борьбе с преступностью и защите законных прав граждан. Отмечено, что ветераны и сегодня остаются в строю, оказывая неоценимую помощь в работе по обеспечению безопасности граждан и внося огромный вклад в дело воспитания молодых сотрудников Мирнинской полиции. Официальной датой создания Совета ветеранов УВД по Мирнинскому району является 1995 год. Первым председателем Совета был избран бывший заместитель начальника Мирнинского УВД по кадрам и кадровой работе подполковник милиции в отставке Владимир Ильич Гаврилев. Именно Владимир Ильич со свойственным ему организаторским талантом и необыкновенной трудоспособностью создал первый костяк Совета ветеранов, который с 2014 года по настоящее время работает. Идем далее. Депутаты Горсовета Нерюнгри обсудили бюджет города. На прошедшей сессии постоянной депутатской комиссии рассмотрены проекты по финансово-бюджетной части, налоговой политики и собственности. Подробности в сюжете. У меня вопрос, как сложилась эта сумма и можно ли получить по ней информацию? То есть что вкладывается сюда? В первую очередь депутаты Горсовета обсудили проект решения о внесении изменений и дополнений в бюджет города на этот год и плановый период 2024-2025 годов. Также они заслушали отчет об исполнении бюджета за прошедший год. Далее был представлен доклад об отсрочке арендной платы по договорам аренды муниципального имущества в связи с частичной мобилизацией. Решение о вынесении на сессию тех или иных вопросов было принято большинством Совета. Рассмотрели практически всю повестку сессии. Я считаю, успешно, практически единогласно все вопросы рассмотрели. В принципе, они были уже обсуждаемы ранее. На сессии уже примем окончательное решение. Далее перед депутатами Горсовета отчитался глава города Илья Гудошник. Напомним, он вступил в должность в сентябре прошлого года. В целом, работа городской администрации в условиях новых реалий была объемной и успешной. Были реализованы проекты и «Тысячи дворов», и программа местных инициатив, и многие такие спортивные, досуговые проекты. Есть действительно ошибки, и ошибки моих коллег, которые работают сейчас в моей команде городской администрации, и мы их прорабатываем, и мы прекрасно видели, что не хватало дорожной техники, и те ошибки, которые были допущены осенью, и с подрядчиками были проблемы. В принципе, мы сейчас их планомерно решаем. Сейчас у нас прорабатываются моменты, мы начинаем с мая 2023 года устанавливать камеры по всему городу. Количество камер я вам скажу чуть позже, потому что такая очень объемная работа. Фактически мы город делаем безопасным. По программе «Тысячи дворов» планируется благоустроить 6 дворов. Также будет иметь продолжение программа местной инициативы. В начале июня будет запущен новый молодежный центр. Начнет работу кинотеатр под открытым небом. В скором времени в столицу Южной Якутии ожидается приезд помощника президента России Максима Орешкина, который должен подтвердить финансовый документ по мастер-плану города. Тамара Игнатьева, Вадим Барашков, Нерюнгри. Дорожные службы усилили меры по откачке талых вод с улиц Якутска. Работа ведется в усиленном режиме в 2 смены. За прошлую неделю откачано 1660 кубометров талых вод. Подробнее о том, какая работа ведется на улицах столицы и региона, в материале Юрия Осипова. Центр города, но даже здесь сложно обойти огромные лужи. Машинам приходится буквально переплывать эти расстояния. Толщи снега, образовавшиеся после аномальных осадков, выпавших за последние месяцы, из-за потепления превращаются в воду, которая буквально топит городские улицы. В связи с потеплением усилены меры по откачке талых вод заниженных мест дорожного полотна. Чтобы справиться с такими объемами, дорожные службы работают в 2 смены. В каждую смену выходит по 12-13 машин. Каждая из них вывозит около 120 кубометров талых вод. Но в этом году вот только началась оттайка, и все впереди. Но я думаю, что мы справимся с этим делом. Все усилия вложены в это дело. Пока справляемся.
Ну, думаю, правильно. Ну, привлечены еще, конечно, подрядчики, частный сектор, частный автотранспорт. Потому что мы не успеваем как бы охватить весь город. Работа по откачке воды началась еще 28 марта. За минувшую неделю с улиц города откачано 1660 кубометров талых вод. Это в несколько раз больше, чем в прошлые годы. Ежедневно у нас объем откачки растут. Если вчера мы откачали 600 кубов, сегодня уже планируем более 800 кубов откачку. Завтра, соответственно, еще будет больше помогать подрядчики. То есть в сутки у нас выходит от 23, 22-24 АСМ. Этот год у нас был аномально снежным, очень большое количество осадков. Если мы проводим параллели с прошлым годом, то у нас объем откачки увеличились 3-3,5 раза. Помимо подрядчиков к работе также будут привлечены предприятия города и республики. Это позволит увеличить количество машин на откачке талых вод с улично-дорожной сети Якутска до 30. Юрий Осипов, Георгий Григорьев, Якутск. Россиян приглашают вместе создать детскую азбуку о главном. Фонд развития социальных инициатив запустил общественный проект «Азбука о важном», который напомнит взрослым о вечных ценностях и приобщит к ним детей. Важно то, что родители сами получат возможность создавать книгу, по которой будут учиться их дети. В рамках проекта любой желающий может предложить свое слово, которое ассоциируется у него с родиной, и дать ему свое толкование. Собранные слова и определения лягут в основу печатного издания для детей. Те участники, которые предложат лучшие слова и определения, получат авторские экземпляры издания. Через несколько лет поселок Ленинский отметит свой вековой юбилей. Он был основан в 1929 году после обнаружения золота. Изначально поселок носил имя прииск Нижнесталинск и уже в 1962 году получил имя Ленинский. Подробнее об истории становления и жизни поселка в следующем материале. История Ленинского неразрывно связана с золотодобычей. На территории будущего поселка в песках ручья Большой Куранах обнаружили золотые россыпи. Это событие и определило возникновение нового населенного пункта. Тогда он назывался Нижнесталинск и был одним из участков прииска, где работали 28 шахт. Первыми жителями стали вольные старатели. Пробные работы проводились в близлежащие ключи. Это был золотой ключ, вот где-то 15 километров отсюда. Ленский. Ну, Ленский, открытый был, значит, Джеканда, много было. Все работали вручную первое время. На освоение новых мест сюда приезжали со всех уголков страны. Начиная с 50-х годов, прииск Ленинский превратился в предприятие с опытными кадрами и ремонтной базой. Поселок очень быстро развивался. Здесь, конечно, социальные, конечно, очень условия были неплохие в то время. Молодым специалистам, ну, я вот в 68 году призвался, в 71-м пришел с армии. Построили 3 двухэтажки, деревянные двухэтажки, да. Расселили молодых специалистов, бульдозеристов, водителей. Ну, кому надо было жить, развиваться и все в этом поселке. Основная часть поселка так или иначе была связана с золотодобычей. В 40-е здесь начались открытые горные работы. Сначала золото добывали в шахтах, а в 1945 году уже стали работать первые малолитражные драги, плавучие горнообогатительные комплексы. В 1957 году Нижнесталинск был переименован в Ленинский. Его назвали в честь управления приискового, которое находилось на территории поселка Ленинский. Позже на месте здания приискового управления был открыт сквер Дражников. Это у нас было в 90-летний юбилей Дражному флоту. Там же рядом со сквером находится памятник Дражному флоту. Этот памятник был поставлен в 50-летний юбилей Дражного флота. За почти вековую историю поселок претерпел множество преобразований. После гражданской войны Ленинский занимал ведущее место по добыче золота в Якутии и сыграл огромную роль в благосостоянии республики и страны. Сейчас правительством страны поддержан законопроект о старательской деятельности, который позволит физическим лицам добывать золото. И кто знает, возможно, золото, давшее жизнь новому населенному пункту, станет для него и вторым дыханием. Власий Сергеев, Юрий Осипов, Руслан Ачиров, Сергей Шипачев, поселок Ленинский, Алданский район.
Также в поселке Ленинский работает дом-интернат для престарелых и инвалидов. Он очень востребован среди населения не только Улуса, но и всей республики. О самих проживающих и о том, в каких условиях они находятся, расскажет наш корреспондент Светлана Амосова. Алданский межулусный дом-интернат для престарелых и инвалидов в Ленинске работает с 2010 года. Сейчас здесь проживает 55 человек в возрасте от 34 до 96 лет. Сейчас мы к ним заглянем в гости. В Алданском доме-интернате места практически никогда не пустуют, потому что востребованность в учреждении высокая. Здесь проживают не только жители Алданского района, но есть и постояльцы из Хандыги, Алекминска и Якутска. С каждым сотрудники тесно работают и стараются найти индивидуальный подход. Все люди разные абсолютно, каждому нужен свой подход. Для этого мы, грубо говоря, выжидаем 2-3-4 месяца, чтобы человек мог и морально, и духовно как-то установиться уже здесь. Понимаем, какие нужны ему, чтобы он, в принципе, мог делать, что он любит делать, как он жил раньше. То есть проводится сначала на таком уровне. Сколько тебе лет, скажи? Ну, а мы с тобой договорились, когда будем гулять в ресторане? На 100. Правильно? Вот. Общение, поддержка, забота о каждом. Работники уделяют всем внимание и создают необходимые условия. В некоторых комнатах все как обычно. Пустые стены, приглушенные тона. Но при входе в комнату Клавдии Ивановны ощущается та самая домашняя атмосфера. На стенах картины, иконы и благодарственные письма. На подоконнике живые цветы, за которыми она сама и ухаживает. Сейчас ей 87 лет. Рассказывает, что всю жизнь проработала продавцом. Из семьи никого не осталось, поэтому теперь живет здесь. Здесь очень хорошо и чисто, уютно. Смотрят. Вчера концерт был очень хороший. 9 мая я аж заплакала. Также в доме-интернате проживает семья. У них своя отдельная комната, которую они обустроили своими силами. В 2019 году поступила сюда. Установила я комнату полностью. Ремонтами этими занимался сам все со своей женой. Все понакупали, вот это все. Но несмотря на старания самих постояльцев, зданию срочно требуется косметический ремонт. Ремонт надо обязательно. Вы смотрите, я даже испугалась, когда слетела штукатурка ночью. Думаю, что за грохот. Не война ли к нам пришла? Нет, смотри, штукатурка. В прошлом году Министерство труда и социального развития выделило субсидию на 5 миллионов рублей. На эту сумму был проведен ремонт комнат и фойе первого этажа, помещения пищеблока и процедурного кабинета. Но без косметического ремонта остался второй этаж, места общего пользования и лестничные марши. По словам директора учреждения Татьяны Козиной, в этом году они также подали заявку на продолжение ремонта и ждут положительного ответа. Светлана Амосова, Сергей Шипачев, поселок Ленинский, Алданский район. В Ленске сносят ларьки, занимающиеся продажей алкогольной продукции без разрешения. Таких злополучных мест в городе десятки, но заставить предпринимателей прекратить деятельность непросто. С конца прошлого года городская администрация начала плотную работу по этому вопросу, и он уже сдвинулся с мертвой точки. Продолжит Светлана Балеева. Очередной выезд с проверкой в центр города. Комиссия приятно удивлена. Ларька нет. Много лет на этом месте он осуществлял свою незаконную деятельность. Здесь в любое время суток можно было приобрести алкогольную продукцию. И молодежь тут тусовалась, ходили. И утром, и вечером. Я на работу рано хожу, у меня по профессии. Все время тут лица как-то с низкой ответственностью, или как правильно им сказать. Конечно, правильно. Все должно быть организовано, и чтобы все было культурный город. Посмотрите, вон везде все строится, все красиво. Правильно делали? Везде было разбросано, везде валялись и бутылки из-под пива, и всякие коробки. Надо облагораживать город наш. Собственника павильона не раз предупреждали о том, что ларек подлежит демонтажу. Однако предупреждения игнорировались и торговля продолжалась. На этот раз городская администрация уведомила предпринимателя о том, что неспециализированная торговая точка будет убрана без его участия. Во избежание конфликта хозяин злополучного места продажи алкоголя вывез его сам. Вот сегодня 2 киоска здесь и его же киоск на Северном, где у нас остановочный павильон на въезде. Дальше я об этом говорил на своем YouTube-канале. Дальше мы эту работу продолжим. К сожалению, это не
последние 2 киоска, которые занимаются нелегальной продажей алкогольной продукции в городе у нас находятся. Но мы будем по этому направлению работать. Во всех торговых точках, что сегодня подлежат сносу, незаконная продажа алкогольной продукции была выявлена правоохранительными органами, к которым поступали неоднократные обращения ленчан. Павильонов, торгующих алкоголем в городе, быть не должно. На очереди под снос ларек «Колобок» по улице Первомайская. Он находится в самом центре города. И здесь постоянно скапливается молодежь. Они без проблем приобретают алкогольную продукцию. В списке на демонтаж еще 4 торговые точки, занимающиеся нелегальной продажей спиртного. В ближайшие дни они также будут закрыты. Светлана Балеева, Виталий Андреев, Ленск. Самых преподавателей Высшей школы музыки выступили на сцене Якутской духовной семинарии. Мероприятие посвятили 30-летию школы. Музыку сыграли на фортепиано композиции известных мировых композиторов. Также в честь юбилея преподаватели 21 апреля выступят с большим концертом в Московской консерватории имени Петра Чайковского. И, в общем-то, программа очень сложная, очень серьезная. Она рассчитана не столько даже на широкую публику, сколько на людей, имеющих какую-то профессиональную подготовку. Поэтому мы очень надеемся, что там будут не только наши земляки, но там будут и представители Москвы, и гости столицы. Все придут и посмотрят, какая у нас школа, замечательная фортепиано-школа в республике. Самых талантливых и красивых студентов Якутии выбирают на 8-м республиканском конкурсе «Мисс» и «Мистер» профессионального образования. 28 участников из 18 образовательных организаций поборолись за главный титул. Ребята уже прошли все конкурсные этапы. 11 апреля ребята посетили тренинговое занятие «Техника личной презентации». Затем для конкурсантов провели деловую игру. Поделившись на команды, ребята разрабатывали студенческий патриотический словарь. Меня отобрали с колледжа, Арктического колледжа народов Севера, так как я хорошо сдал проект социальный, защитил. Главное участие, а не победа. Так для себя, для жизни. Желаю всем участникам, чтобы они запомнили этот праздник красоты, молодости, таланта на всю свою жизнь и как стартовый, что ли, вариант мероприятия, события в своей жизни. Но сегодня в центре имени Гагарина прошел финал конкурса, где мисс профессионального образования стала Ангелина Иванова, представительница Намского педколледжа. А мистером признали Уюсхана Туприна, студента Якутского сельхозтехникума. В актовом зале Алданского политехникума заиграл и заискрился калейдоскоп профессий. Под таким названием прошла районная игра КВН, посвященная сути разных специальностей. Картинки в необычном калейдоскопе складывали школьники и студенты. Увидела игру и наш корреспондент Татьяна Вахнина. Актовый зал Алданского политехникума стал площадкой разных специальностей. Здесь состоялась районная игра КВН под названием «Калейдоскоп профессий». В игре приняли участие 3 команды. С хозяевами площадки весельем и находчивостью померились студенты медицинского колледжа и учащиеся школы номер 2. Инициатором проведения КВН выступил Центр социально-психологической поддержки семьи и молодежи. Проводится целенаправленной комплексной профориентационной работы и укрепление взаимосвязи профориентационных и образовательных услуг с учетом развития Алданского района. Участие в КВН предполагало серьезную подготовку. Ребята изучили массу специальностей, вникнув в суть каждой. Студенты представили визитные карточки и выполненные домашние задания. Отдельное испытание было приготовлено капитаном команд. Наиболее захватывающим стал последний этап. Вместе с участниками, зрителям, болельщикам и судьям довелось прожить один день из жизни профессионала. Готовились недолго. Мы ожидать можем только лучшего. Профориентационная работа в учреждениях образования ведется в течение года. Старшеклассники получают информацию о сути различных профессий и о ситуации на рынке труда, а студенты знакомятся со спецификой деятельности местных предприятий. Мы работаем и со школьниками, и с родителями школьников, и с нашими студентами. Со следующей недели мы начинаем еще экскурсии, различные предприятия. Игра КВН завершилась, и в калейдоскопе профессий сложилось множество картинок. По итогам всех испытаний победила команда политехникума. Серебро завоевала школа номер 2, а замкнул тройку лидеров медицинский колледж. Татьяна Вахнина, Александр Лукин, Алдан. Таким наши корреспонденты увидели уходящий день. Всего доброго и до свидания.